Привет, меня зовут Инесса Клюкина, я организатор творческой инклюзивной студии «Эмоция». «Эмоция» — это добровольческий проект. Мы создаем спектакли с участием людей с инвалидностью и без, старше 18 лет. Недавно нам было 2 года, 24 сентября, и за это время у нас есть 4 авторских спектакля. Это «Сердца города», «Страна сломанных игрушек», эскиз по роману Максанса Фермина «Снег» и «Алые паруса. Исповедь о соль». Также мы участвовали в театральных фестивалях неинклюзивных, стали победителями форума «Наш Татарстан», площадка «Территория архитектуры и искусства», блок искусства. Также у нас есть за последний год 4 победы грантовой поддержки Росмолодежи и много-много гастролей, то есть мы выступали, у нас за это время 18 показов случились в 5 городах Республики Татарстан, и нас пригласили в закрытый город Росатома Снежинск, то есть мы были в Челябинской области. «Эмоция» — это полностью добровольческий проект, то есть изначально с нами работает, с первого дня основания «Эмоции» с нами работает режиссер Нелли Суркина, который является автором всех спектаклей наших. Спустя полгода после нашей работы к нам в команду присоединился педагог по вокалу, это Милюша Ахмадиева. Недавно у нас наша команда пополнилась, и у нас появился преподаватель по технике речи, и вся команда «Эмоции», люди, которые помогают нам создавать спектакли, это волонтеры-профессионалы, то есть это люди, которые помогают писать музыку к спектаклю, писать аранжировки, тексты песен, мастера-визажисты, гримеры, стилисты по прическам, фотографы, видеографы. «Эмоция» — это полностью проект, который движется благодаря людям. То есть у нас бесплатные занятия, участники у нас ничего не платят, педагоги, к сожалению, ничего не получают. То есть у нас есть такой запрос, мы хотим выработать систему, но у нас не продаются билеты на наши спектакли. То есть у нас есть пригласительные, и у нас есть, то есть на спектаклях мы устанавливаем ящик от благотворительного фонда, и человек, если хочет внести денежку, он может это сделать. Но какой-то цены нет, и это наша позиция, потому что мы хотим изменить отношение общества к человеку с инвалидностью. То есть в обществе принято, что человек с инвалидностью просит, ходит с протянутой рукой, да? Это так кажется. У нас же наоборот, позиция такая, что мы дарим свое творчество, мы можем быть благодарителями. И, конечно, наша деятельность, она показывает то, что это возможно. И даже у нас есть, последний год у нас есть гранты, которые мы только, собственно, начали реализовывать. И мы полностью показываем, что можно поехать на гастроли без средств собственных, вложений и без каких-то оплаты извне. То есть просто нужно работать. Мы пишем письма в разные организации, этот ящик, то есть зрители сами являются частично вкладом в наши спектакли. Есть люди, которые нам помогают, но проект может работать, двигаться без какого-то финансирования. То есть его можно вполне на хорошем уровне, с хорошими преподавателями начать с нуля. Конечно, у нас есть помещение, то есть я работаю во Дворце культуры, и «Эмоция» родилась на базе Дворца культуры. И у нас есть доступный кабинет на 1-м этаже, у нас есть пандус на сцену, что тоже очень важно для инклюзивного коллектива. Мы можем пользоваться костюмерной. У нас есть спектакль «Страна сломанных игрушек», собственно. Там половина костюмов из костюмерной Дворца культуры. То есть это тоже является ресурсом нашего коллектива. Но можно с нуля совершенно начать. Классный проект, это возможно. Но так как мы выиграли здесь, на этом фестивале, премию как лучший творческий инклюзивный коллектив, я бы хотела рассказать о каких-то наших находках, которые родились в процессе «Эмоции», потому что у нас уже сложившийся коллектив, 15 человек, он инклюзивный, действительно, у нас есть люди без инвалидности, половина ребят, они работают, то есть совершенно нормальные люди, которые
интересуются, просто им нравится здесь быть, им нравится заниматься творчеством. Они пришли, кто-то пришел за общением, да, но люди здесь реализуются сами как личности в первую очередь. Поэтому мы приступим к нашим небольшим каким-то там таким выводам, что ли, которые мы открыли. Первое. Нам 2 года, и раз в год мы выбираемся на творческие образовательные интенсивы. Что это значит? Это мы приезжаем на неделю в какой-то санаторий или учреждение, живем там и очень плотно работаем. То есть у нас после завтрака 3 часа мастер-класса, после обеда 3 часа, после ужина. И так мы с утра зарядка. Это очень плотный график, когда человек, он включается в этот процесс, в активную работу. И к тому же это возможность действительно набраться именно такого мастерства. Мы можем репетировать. И это является плюсом для коллектива, потому что совместное проживание и совместный труд облагораживает. И тогда, когда ты узнаешь себя, вот эти вечерние посиделки, узнаешь друг друга, смотришь фильмы вечером и совместные там ужины. Это все очень является классным методом для сплочения коллектива. И у нас есть мечта провести интенсив на море. Может быть, это получится здесь, в Грузии, это было бы классно. Также после каждого выступления мы проводим свечки, как в лагере, когда каждый человек может высказаться о своих открытиях, о своих удивлениях. Может быть, он чем-то недоволен, но, во-первых, он учится формулировать свою мысль и, конечно же, раскрываться перед другими людьми. Мы узнаем мнение совершенно, да, может быть, не думали, что человек это понял, открыл. Это очень интересно, и это является тоже хорошим таким результатом. И то есть после мы получаем проверенным путем, выяснилось, что это полезно проводить свечки после каждого мероприятия, это очень сближает. Гастроли. То есть мы выезжаем на гастроли именно своим коллективом. Да, у нас с нами едет режиссер, конечно же, звукорежиссер, но ребятам, кто с коляской, на костылях и вообще с инвалидностью, которому нужна помощь, ему помогают участники, которые могут это сделать из коллектива. То есть у нас не ездят родители, какие-то люди вне коллектива, ну, разве что гример, например. Когда есть возможность, мы приглашаем, конечно же, если у гримера есть время или другого мастера красоты, то да. Но гастроли очень сближают. Это поезд или самолет. Это совместная такая экстренная ситуация, когда ты приезжаешь, а нет времени, где гример, когда будем репетировать. И это тоже очень благотворно влияет на наш коллектив в частности, но и такие поездки, как совместный отдых, тогда, когда ты становишься уже совершенно семьей. Также и работа вдвойне дает результат. Эмоция растет, но ребята, участники студии, растут вместе с нами. И поэтому человек пришел сюда, он актер, но многие ребята уже чувствуют в себе силы что-то делать для проекта. Поэтому у нас есть люди, которые помогают нам в соцсетях, которые помогают нам с видео, с монтажом. И даже есть люди, которые уже ездят на форумы или какие-то мероприятия, где они могут поделиться про наш опыт. То есть, если человек изначально пришел, у нас есть такие случаи, был таким скромным, да, пришел сюда, не знаю зачем, просто общаться, театр это вообще не мое. Сейчас человек ездит, конкретно у нас есть случаи, участница, которая ездит даже в другой город Татарстана, рассказывает о нашей практике, и совершенно меняется значимость человека, собственная значимость, приобщение к проекту, и вот эти делегирование полномочий, которые, конечно же, и нам, команде, именно активной команде, помогают делать другие дела, и наша деятельность становится обширной, когда есть помощники и команда больше. Но плюс у человека, у именно индивидуальности, конечно же, вырастает значимость, и работа здесь становится для него чем-то большим, чем просто участие в театральной студии. И это тоже очень
полезно. То эмоции, оказывается, это больше, чем просто наши постановки, когда уже все готово, когда свет, музыка настроены, когда мы красивые. Вот за этим кулисем гораздо больше работы, и человек уже осознанно это понимает, даже участник студии, который, казалось бы, это знает, но когда он об этом говорит, это, конечно, другой эффект. Нам тоже очень часто хочется, как я завидую зрителям, которые видят это из зрительного зала. Честно, про свои спектакли мы можем так сказать. Наверное, то дело, когда ты в которое веришь, и про которое ты можешь так сказать, что я бы хотела быть зрителем и посмотреть на это, наверное, тогда оно успешно развивается, и тогда все способствует тому, чтобы это было, потому что тебе это самому нравится. Мы своим коллективом очень много выходим на какие-то культурные мероприятия, то есть в театры, в музеи, также не очень культурные, мы любим ходить в бары, в караоке, петь. Почему это сложилось? Потому что изначально, когда мы собрались, готовясь к первому спектаклю, многие ребята пришли в студию за общением, поэтому наши репетиции были похожи на балаган. То есть кто-то общался, говорил, не слушали режиссера, преподавателя, говорили в параллель. Потом мы поняли, что да, людям действительно нужно вот это место, время, когда можно просто поговорить, пообщаться. Так и родились наши разные мероприятия. Мы просто говорим, так, в пятницу или в субботу после репетиции давайте забронируем столик, попоем в караоке. Так родилась рубрика «Проверенные эмоции», то есть хэштег «Проверенные эмоции». Мы пишем в социальных сетях о доступных или не очень доступных помещениях, заведениях нашего города Казани. И если мы выезжаем на гастроли и идем куда-то в новом городе, мы тоже пишем, проверяем, так сказать, ревизора «Проверенные эмоции», о заведениях, есть ли там пандус, можно ли зайти в уборные или вообще просто про отношения рабочего персонала, к тебе. То есть есть такая рубрика, которая родилась из-за наших тусовок. И, собственно, даже когда мы поем караоке, это еще один плюс для актерского мастерства, это раскрепощает, вокал, то есть люди видят наши активности, как мы танцуем на танцполе, подходят. То есть это, наверное, и происходит, инклюзия, когда многие люди без инвалидности, обычные люди, которые видят людей, которые отрываются на колясках, или, может быть, не знаю, я вот сидя танцую, например, ставлю стул на танцпол и танцую, и люди подходят, спрашивают, а так как у нас коллектив, в который можно присоединиться всегда, то есть у нас открытые мастер-классы, в наш состав можно войти, поэтому это такой живая реклама классного коллектива, когда ты говоришь о том, что приходите, мы вот так вот пляшем, танцуем, тусуемся. И еще результатом нашей деятельности стал новый проект «Эмоции». Это программа, которая выходит на YouTube-канале, она называется «Человекс». Это программа про успешных людей с инвалидностью в формате интервью, которые достигли успеха в спорте, творчестве, трудовой деятельности. Потому что, работая с эмоцией, в эмоции, мы поняли, что часто к людям с инвалидностью относятся, недооценивают их возможности, а ведь среди нас есть очень много успешных именно профессионалов. Вот с такими мы общаемся и сейчас занимаемся продвижением этого канала, потому что наш такой девиз, помимо нашего официального девиза «Создавая возможности», есть у нас правило, что если ты сделала классное мероприятие или контент хороший делаешь и никому об этом не говоришь, то этого мероприятия не было. Поэтому, да, у нас есть профессиональный оператор, который снимает нам наши программы, то есть мы готовимся к программам, и у нас сейчас, то есть пополняется. Мы, конечно же, хотим, чтобы у нас было много подписчиков, потому что это хороший контент не только для людей с инвалидностью, но и для родителей детей с инвалидностью, и просто для молодежи, которых интересует жанр интервью, личностное развитие, как же стать успешным, тем более, несмотря на какие-то свои недуги, казалось бы. Но и сейчас мы занимаемся этой программой, и скоро у нас с января по май будут выезды в города России, то есть мы поедем в Самару, в Екатеринбург, в Петербург, в Сочи и в Архангельск.
И ищем героев старше 18 лет, которые достигли успеха именно в этих городах. То есть вы можете к нам присоединиться. В нашем коллективе есть правила, такие негласные, которые соблюдают ребята, которых, в принципе, очень зреют благодаря этим правилам. Значит, если тебе нужна помощь физическая, то попроси ее. То есть человек не должен догадываться, что тебе нужно помочь. А многие ребята, они, например, сами, если ты начинаешь им помогать, нет, я сама. Так у нас сложились уже такие отношения, что если тебе нужна помощь, спроси об этом, попроси, спроси человека, готов ли тебе ее оказать. Также человеку, к которому обращаются, он вправе эту помощь отказать в ней, потому что у него тоже могут сегодня быть, там, может спина болеть, еще что-то, он может быть не в силах это сделать. То есть вот именно такое взрослое отношение внутри коллектива, когда нет людей, потребителей, можно так сказать, это тоже очень помогает, и мы видим большой результат именно роста каждой личности из-за этих таких правил. Потому что я лично была недавно в коллективе в нашем городе, где организаторы там, человеку, там, тебе чая налить, там, на тебе вот это сделать, тебе вот это, вот это. И у меня сложилось открытие, что человек, когда сам что-то делает, да, он растет, то личная его самооценка, самозначимость, она растет. И ты тем самым, что ты вот так вот все делаешь за человека, ты ему не помогаешь. Ты, наоборот, делаешь из него какую-то жертву. Поэтому наши правила, они приводят к хорошему результату, и у каждого человека в коллективе действительно произошел большой личностный рост. У меня есть инвалидность. У нашего коллектива, да, у кого-то из ребят тоже есть инвалидность. Кто-то отошел от коллектива, пробыв там полгода, например, да. И сейчас состав, который сформировался, я могу провести параллель, почему такие ребята, они готовы к этой зрелости и так трансформируются. Потому что каждого из нас родители воспитывали То есть они воспитывали нас как обычных людей, не делая каких-то поблажек, не проявляя нездоровой жалости, если она бывает здоровой. Я была на лекции Ника Вуйчича, когда он сказал, что человек без рук, без ног. И у него, как в нормальной, обычной американской семье, когда ребенок убирается, ему дают деньги на карманные расходы. И вот он пылесосил для того, чтобы получить эти деньги. И общаясь с людьми, а часто я общаюсь совершенно с классными, успешными людьми с инвалидностью, и у нас есть вот это общее, что нас родители воспитывали просто как обычных людей. И всем родителям мое такое личное пожелание, что ребенка нужно просто любить, об этом все говорят, и что залюбить его невозможно. Но любовь и жалость, когда я сделаю за тебя, это разные какие-то понятия, которые нужно отделять.